Дизайн – это вещь, которая цепляет одно за другим. Цепочка. Что-нибудь ты сделал, допустим. И потом ты повесил и смотришь, что-то тут уже не хватает. И ты начинаешь доделывать то туда палочку, то туда рысочку, то туда цяточку, то туда-сюда. И в итоге получается что? И в итоге получается композиция. Дерево, им приятно дышать. Люди полируют. Оно не может быть похоже на дерево, потому что оно полированное, его отглаженное, и все. А дерево должно быть живое. Оно должно дышать. Оно должно быть мятое дерево. Вот полочка. Нема у него полировки, но в нем есть душа. А теперь присоедините его к какой-нибудь вот какой-то поверхности. И все, и вы не отведете от нее глаз. Вы посмотрите на нее утром, когда будете кофе пить. Посмотрите в обед, когда придете борща поесть. И посмотрите вечером, когда будете уже взгляд, у вас будет постоянно бросаться. Потому что это дерево живое. Оно неправильной формы. Оно из природы. Материал, он сам подсказывает, как с ним поступить. Я не помню даже, что я сделал первый, Что с экспериментом 4 роки тому. Мій синю зробив ще раніше. Тут був мій сарай. Я взяв, я просто вилежав по-другому. Я дизайном на ландшафтом займався, дуже неудачно. У мене хороші роботи. Я найперший займався в Полтаві. Учився по оперативному а взагалі всю жизнь проработав строїтелем. Я боксер бувший. Среди юношей юніорів немножко Дуже Очень у мене хорошо вийшло. На взрослый я уже не вышел, потому что судьба дала другой поворот. Я отлучился с родного города на неопределенное время. У меня было в Полтаве до 25 лет. В тюрьме. Малицкого области. Это хулиганство, обыкновенная драка была такая, дух. И все. Спасибо судьбе, что так обошлась. Научился руками работать. Токарить научился на станке. Варить научился, как сварщик. Ничего много профессии я туда вытащил. И там же кругом было производство. Диабет. Поцарапал ножку и начал лечить ей капустой. Оно было а была в сходить в А в больницу бежал, когда уже поздно было. Ну, как все мы делаем. Мы так само бросаем пить. Ми так само бросаємо пурити, ми так само женимося. Коли настояща невеста, ось вона була, була, пішла, пішла, видалась, Потім то дивиться, тобі вже 40 років, і тобі вже ну, просто друзі говорять, чуєш, ну ти б женився і тобі вже під там, якась ходить жінка, Подруге, кого-то, як то, тобі знайомець з нею, і все нормально, ти женився. І виявляється, через рік, що ти женився не, не той. А та, що треба було, була раніше. Наш человек, наш человек, живущий, вот мое поколение, мне уже 60 лет, будет весна, осень, зимой, И это самое, наш человек, он почему-то все время думает, что надпись по-английски, она как-то это изделие делает как-то крепче притягательный, добротный. Потому что у нас, э, мы в третьем поколении советские люди, и у нас долбилось, что если оно по-английски, значит, оно качественно, значит, оно иностранное. Серия называется «Форест», «Лес». Но ну, я знаю, что по-английски «Форест» — это лес. А лес — это всегда хорошо. Ну, я написал вам еще по-русски «Монастырский лес». И оно совершенно по-другому все смотрится. И вот такая моя больше не в кое не Меня интересует сам процесс. Материал может быть любой. Ко мне, если приходят люди и говорят, надо сделать, они говорят, сделай вот это, чтобы было так, чтобы Разруби сам, мы ничего не знаем. Я говорю, так вы мне не хоть рисунок какие-нибудь, чтобы хочет и побачить. Меня говорят, не, ты руби сам. Потому что все, что ты сделаешь, было нормально. И у меня подключается чувство ответственности сразу к этому вопросу. Потому что я должен сделать так, чтобы ни у кого не было. Чтобы человек пришел и все. И вопросов никаких нема. Что он понял, что он такого не нарисует. У него такие не вскочит. А если вскочит, что-то другое. А если так, если на равных, значит, он тогда по-другому среагирует. Нічого не надихає. І приходиш і починаєш работать. Головне — направление. Я всегда цікавився, Но если чоловіку цікаво, я считаю, если він хоче це зробити, так і з'явиться и бачення, і все появиться. Главное работа, главнее труд, щоб був вложенный и щоб ти трудився. Я не умею рисовать. Я рисовал вот эту вещь в Северное море, Nord Sei. Обязательно море должно быть светлое, оно должно быть бесконечное, холодное, ужасное, это море. И сверху должны быть свинцовые облака. А вот это Карл Брюлов. Садница. Вот это я сделал. Эту, я сделал ему раму, одел ее в раму, эту женщину. Она получилась величественная на этой лошади. И в то же время она получилась скромная, потому что вот эта сама рама ее укротила. Хватит экономистов, хватит юристов. Потому что народ у нас толковый, талантливый. Произведите рабочего человека. А сейчас какие времена? Капель положить – не найдешь никого. Приварить кусочек кусочку – не найдешь никого. Это поражение на ближайшие 10 лет. Это нужно психологически человека подготовить, чтобы он восстанавливал это все, потом, чтобы он работал по этому направлению. Это целую страну надо поднять, сделать своих. А так у нас ездят где-то в другие места. Каждый должен работать на себя дома. Мне 60 лет. Я еще буду работать, я думаю, сколько сил хватит, столько буду работать. Потому это единственный смысл жизни, который у меня есть. И самое главное для мужчины – это занятие. Мужчина должен заниматься работой. Я кому-то сделаю стул, кто-то для меня вырастет капусту, и будем каждый делать свое дело, и будем меняться. И у нас будет очень быстрая Европа. Есть. И всех все будет у нас очень здорово.